Дик Бруно, Мифи и ее друзья. Мифи, Мифи, отзовись, ты с друзьями веселись. Снафи, Гранти, Борис, Плут, Хрюшка, Поппи тоже тут. Солнце светит, благодать, мы пойдем играть. Мифи, Милая зайка, Мифи, умная зайка, Мифи, добрая зайка. Мифи и мы. Мифи и Снафи слышат звуки. Мифи откусила большое печенье, и раздался приятный хруст. В это время она услышала, как в дверь кто-то поскребся. Она ее открыла и увидела Снафи. «Гав, гав!» — сказала Снафи, радостно гавкая и виляя хвостиком. «Наверное, ты услышала, как хрустит мое печенье», — сказала Мифи. «Наверное, ты тоже хочешь печенье?» И она дала Снафи одно свое печенье. Снафи его проглотила, но потом она вдруг остановилась и навострила свои ушки. «Что ты слышишь теперь?» — спросила Мифи. Снафи подбежала обратно к двери и начала в нее скрестись. Когда Мифи открыла дверь, она увидела, что к дому подъезжает ее папа. «Ты издалека услышала папин автомобиль, Снафи», — сказала Мифи. «У тебя очень хороший слух». После обеда Снафи снова была очень возбужденной. Она просилась на улицу. Мифи спросила у мамы, можно ли ей присоединиться к Снафи. «Только не задерживайтесь», — сказала мама Мифи. И Мифи пошла за Снафи. Ей хотелось узнать, что еще может услышать Снафи. Внезапно Снафи остановилась и навострила свои ушки. «Что ты теперь слышишь?» — спросила Мифи. Снафи гавкнула, как будто говоря: «Послушай». Мифи внимательно прислушалась и услышала, как чирикала птичка. Но она ее не видела. «Ты видишь птичку, Снафи?» — спросила Мифи. «Вот она!» В небо взлетела красивая птичка. И опять Снафи навострила ушки. Она всегда прислушивалась к странным звукам. Наверное, это был очень странный звук. Снафи очень сильно заволновалась. Но Мифи ничего не слышала. Снафи побежала в сторону леса. «Возможно, она услышала лягушку», — подумала Мифи, «или утку в пруду». Снафи бежала все дальше и дальше. Она остановилась послушать и снова бежала дальше. «Наверное, это что-то очень странное», — подумала Мифи. Чтобы не отставать от Снафи, ей пришлось бежать очень быстро. Снафи бежала все быстрее и быстрее. «Да что же такое она может слышать?» — подумала Мифи. Она все еще ничего не слышала. В середине леса было очень тихо, но Снафи бежала все дальше и дальше. Наконец, Мифи начала слышать странный звук. «Наверное, это медведь Борис пилит дрова», — подумала она. Но это не был звук распиливаемого дерева. Он был гораздо громче. Внезапно они вбежали на поляну в лесу и увидели, откуда идет этот звук. Он исходил от Бориса. Он крепко спал, прислонившись к дереву, и сильно храпел. Снафи залаяла, и Борис проснулся. «Ох, ох, ох», — сказал Борис. «Привет, Снафи, привет, Мифи. Я все утро работал в лесу и, наверное, заснул». Мифи это показалось очень смешным. «Снафи услышала тебя аж у самого нашего дома», — сказала Мифи. «Или ты очень громко храпишь, или у Снафи очень хороший слух».